Будьте благословены, дорогие братья и сестры. Пусть Божий мир и благодать пребудет с вами вместе сегодня целый день. Сегодня мы переводим на изучение книгу Захарию, предисловие, второй час. Вчера мы много говорили, много описали о том, для чего книга Захария написана. И сегодня более подробнее войдем в мотив написания книги Захария и также самый главный часть Захария какова. Аминь. Немножко мы переходим вперед. Я уже в изучении книгу Ездра и Неемия напомнил, говоря, что до нашего эра 538 году или 537 году Вавилонием императора Кира смогли приехать группа людей по главе Зарубавель, чтобы строить храма Божьего до Иерусалима. Почему в 538 году или 537 году? Потому что Кир стал объединенной империя персидского в 538 году. И сразу Вавилоне дали, или в следующем году непонятно. И поэтому. И мы через Библию осознали, что в 538 году или 537 году они приехали в Иерусалим и основание строительства храма Божьего. И через руки или Шешбацар, или Зарубавель. Почему я так говорю? Слушайте. И когда основание заложили, тоже актуальная тема. Но если Библию смотрим, так описывается, что Ездра 5 глава 16 стихе Шешбацар, он основание положил, но не закончил, говорит. Вот вы прочитайте Ездра 5, 16. Шешбацар. Он был губернатором Иерусалиме. Вот так Ездра описывает. Но Ездра 3 глава по 7 стихе, когда мы смотрим, как будто не Шешбацар, но Зарубавель и первосвященники Иешуа и другие левиты и священники, они начали положить основание храма Божьего. Поэтому непонятно. Но книгу Захария 4 глава 9 стихе, когда мы смотрим, но Захария говорит, что руки Зарубавеля положили основание. Вот так говорит. Теперь вопрос. Точно Ездра 5, 16 глава Шешбацар положил основание. Но Захария 4, 9 говорит, что Зарубавель положили основание. Что это такое? И даже Ездра 3, 8 говорит, что второй год, когда они приехали, только начали уже основание. Поэтому начало основания строительства храма Божьего, это было в 536 году, мы можем угадать. И завершили в 516 году. Значит, через 20 лет. Поняли, да? Здесь мы можем узнавать. Поэтому тоже иерусалимский губернатор в то время Шешбацар или Зарубавель. Книга Захария говорит, что это был иерусалимский губернатор, это Шешбацар. Но Ездра говорит, иерусалимский губернатором был Шешбацар. Вероятно, может быть, Шешбацар вначале иерусалимский губернатором пришел, но может быть он состарился, и поэтому он, может быть, умер или уже вернулся в Персию, и поэтому после него, может быть, Зарубавель стал еврейским губернатором. Там мы можем только угадать. Теперь, уже 536 году только начали
빨라질리 основание храма Божьего, но они не смогли продолжаться из-за того, что окружающие народы или враги все время мешали. И тоже письмо написали императору, чтобы запрещать вот это. Потом второй император Камбисес, когда он стал царем, тоже он немножко пренебрегал, на это не интересовался, не помог. Из-за этого в течение 16 лет стоялось это строительство храма Божьего. И в 520 году, это третий царь Дария, когда он стал царем, в втором году его царствования он дал разрешение, чтобы возобновить строительство храма Божьего. Значит, спустя 16 лет. В 536 году положили основание, спустя 16 лет, в 520 году, третий царя Дария разрешил и начали это строительство. Именно в это время, чтобы начинать строительство, возобновить строительство храма Божьего, кто именно работал? Пророк Агей. И он протестовал, именно ругал, как же ваш дом крепко, хорошо, красиво стоит, у вас сон есть, вы можете спокойно спать, хотя Божий дом вообще запустение, еще не строен, еще стены не строены, еще столбы не строены. И таким образом народ приняли слово Агея, пророческое, как Божье слово, и они начали возобновить строительство храма Божьего. Итак, возобновились, год-два проходит, но все равно их жизни вообще изменения нет. Значит, Бог не благословили, жизнь мизерна, еще тяжело, и поэтому они руки пускались, и тогда Захария поступит теперь. Только после пророка Агея, пророк Захария поступает и дает пророческое слово, говоря, что знаешь значение храма Божьего. Вы пренебрегали храма Божьего, пренебрегали взаимоотношения с Господом Богом, поэтому это бедствие пришло. Теперь, знаете, для чего Бог хочет, чтобы храм строился? Какое значение имеет храм Божий для вас? Это чтобы Бог поселился с вами вместе, чтобы Бог очистил вашу жизнь, чтобы именно благословить. Поэтому таким образом пророк Захария именно ободряет, чтобы продолжать строительство. Вот, поэтому с первой главы по 7 главе Захария больше упор делает, чтобы ободрять народа, чтобы продолжать строительство храма, во время строительства храма. Понятно, да? Потом перейдем 9 глава до 14 главы, мы увидим, что уже храм строен. И Захария еще хочет ободрения своему народу, потому что народ думал, что все строили, теперь мы думаем, что благословение придет, еще нет. Наш народ израильский станет как во время царя Давида, но этого еще не пришло, поэтому они опять разочаровались. И теперь уже Захария дает другой взгляд будущности израильского народа. Этот храм взаимосвязан с пришествием Мессия, поэтому строен сейчас только нынешнее время. Перед глазами, что произойдет, это не смотри. Будущее слава Божья явится, поэтому вы ожидаете, чтобы именно из-за этого Мессия придет. Поэтому Мессия больше против 9 по 14 стиха. Поэтому после завершения храма написали 9 по 14 стиха. Извините, с 9 по 14 главы. И целиком книгу Захария, когда мы смотрим, в основном 9 по 14 стиха. Конечно, с 1 по 8 главе тоже именно появляется пророчество, направление пророчества Захария, это все совпадает направление пророчества Исаия и Микей. Два пророка, Исаия и Микей. их пророчество совпадает то, что Захария тоже пророчествовал. Допустим,
Храм Божий – это ради того, чтобы очистить своего народа, чтобы именно помочь своему народу, чтобы отойти от греховного пути. И также описывает о том, что это есть как Мессия. Мессия придет именно отрасль из Назарета. И поэтому именно Захария и Исайя одно и то же. И Михей тоже. Больше это три пророки говорят о том, что последние дни объединенные войска народа нападают на Иерусалим, на Израиль, и Бог будет судить их. Но в конце концов, после этой войны, все народы побегут Сион, гору Сиона, чтобы поклоняться Господу Богу. И они тоже подключаются на это общину завета, который есть Израиль, чтобы они подключались, они тоже стали народами завета с Господом Богом. Вот в общем, Исайя, Михей и также Захария об одном духе, одном направлении о Мессия пророчествует. Таким образом, если книгу Захария прочитаем, там очень много пророчества о Мессия Иисуса Христа. Первый, второй, третий. Первый – Мессия, который страдает. Второй – Мессия, который скромный. Третий – Мессия, который судья. Вот об этом больше книга Захария говорит. Допустим, Мессия, который страдает, он на ослице, молодого ослице, он войдет в Иерусалим. Иерусалим – это столица, где Дворец царя есть. Вот Мессия скромный, он на молодой ослице именно придет. Потом и также о Мессия 30 серебряным продается эта Мессия. Об этом тоже Захария говорит. И также Мессия будет именно копьем именно умирает. Об этом тоже написано. Это первый Христос, который, или Мессия, который страдает. Второе, Мессия, который скромный. И он мой раб, Библия говорит, Захария 3 глава по 7 стихе. И это незначительная отрасль. Как будто из земли отрасль вырос. Это как Мессия скромный придет. Мессия, который скромно на ослице тоже пойдет, я уже сказал. Мессия получает удар, отказан от своего народа. И он умирает. Это пастух, который пастух народа своего. Его об этом тоже Захария говорит. Это скромный Мессия. Последний судья Мессия. Хотя именно он отвержен от своего народа, но ради своего избранного народа в конце мира он дает славу и победу, и он судит весь мир из других народов, которые именно противятся Господу Богу, и он судит, судьем он отчитывает. И это тоже книга Захария говорит. В основном, поэтому книга Захария больше о Мессии пророчествует. И поэтому в Новом Завете, особенно 4 Евангелия Иисуса Христа, и больше там откровения Иоанна книги цитирует, приводит пример из книги Захария. Одним словом, книга Захария – это пророческое слово, пророческая книга о последних днях, о Мессия, о храме Божьего, о службе израильского народа. Вот это есть книга Захария. Вот это есть вторая часть предисловия. Наверное, это 2 раза я уже сказал выступление о книге Захария. Это дает вам представление. Ага, книга Захария об этом. Наверное, у вас вкус появляется. Я хочу изучать книгу Захария. Правильно. Давайте мы идем вперед. И что Бог говорит через Захарию нам сегодня, которые живут последние дни. Будьте благословенны.